Добрый день, уважаемые зрители. В эфире программы «Гендер Медиа». И я ее ведущая Вихарева Тамара. У нас сегодня в гостях Наталья Селюкова, руководитель общественной организации «Укрпростер», город Запорожье. И наш уважаемый эксперт Наталья Кириченко, представитель Крымской общественной организации «Женщины за будущее», город Судак. Тема нашей сегодняшней программы гендер в решении социальных проблем. Уважаемая Наталья, какое ваше мнение, какое ваше видение вот в контексте данной темы? Расскажите, пожалуйста сказать о том, что гендер и социальные проблемы это разные темы, это достаточно сложно. В каждой социальной проблеме состоит, содержится какая-то гендерная составляющая. То есть, если мы говорим даже о проблеме экологии, то, опять же, вроде бы как не касается на отдельно мужчин, на отдельно женщин, но это на первый взгляд. Если копнуть немножко глубже, то, опять же, по-разному в зависимости от физиологии влияет экология на мужской организм, на женский. Плюс ко всему, опять же, даже экология и какие-то э, религиозные отношения и так далее. Опять же, в рамках гендера, если э, рассматривать какие-то э, стихийные бедствия, например, и э, какие-то брать конкретные примеры, когда женщина имела, воз... мужчина имел возможность спасаться, видеть своих религиозных каких-то э, Видение, то женщина могла погибнуть из-за стихийного лыха, не помню, как по-русски, и как бы в итоге это приводило к непредсказуемым или предсказуемым по религиозным моментам последствиям. А будьте добры, вот хотелось бы узнать мнение нашего эксперта по данной теме. Какого вы о он... Нет, Я считаю, что гендерный вопрос в решении социальных проблем, это очень важно, потому что если рассмотреть такой социальный, э, такую социальную проблему, как безработица, то э, женская безработица, она намного больше, чем среди мужчин. Или э, возможность получить высокооплачиваемую работу, опять же. Для женщины это сложнее в силу своих, ну, своего социального положения, чем для мужчин. Она более занята, дети, семья, поэтому хорошая работа с высоким доходом, уже как бы менее доступны чем мужчине. есть и другие вопросы социальные которые непосредственно связаны с гендерным вопросом ну, с гендером ну то я бы хотела только Касаться... добавить да, да. все-таки да. безработица она коснулась не только женщин но и мужчин Конечно. в нашей стране и найти работу на сегодняшний день особенно молодежь, и с образованием и девушки и юноши, к сожалению, на сегодняшний день да, лишены этой возможности Да, этой возможности. да. Но можно бесконечно долго говорить о тех социальных проблемах, которые волнуют наших э, телезрителей, потому что они бесконечны, и мы думаем, что наше замечательное правительство наконец-то сделает для нас жизнь легче и, и лучше, и в нашем гендерном вопросе тоже. Начнутся изменения в лучшую, в лучшую сторону. Будем надеяться. Будем надеяться. На этой оптимистической ноте мы завершаем нашу программу. Нашим гостям мы желаем творческих э, успехов и процветания. И я обращаюсь с вами, наши уважаемые зрители. Всего доброго, до новых встреч.